Здравствуйте! В эфире «Астана онлайн» – программа, в которой поднимаются актуальные темы культуры, науки, искусства и образования. В прошлом году в Казахстане впервые был запущен инновационный проект онлайн-дистанционное обучение государственных служащих корпуса А. Какие еще инновации внедряются в сфере подготовки госслужащих и о многом другом? Мы сегодня поговорим с гостем нашей студии Булатпеком Абдрасиловым, ректором Академии государственного управления при президенте Республики Казахстан. Добро пожаловать, Булатпек Серегбаевич в нашу студию. Здравствуйте. В начале беседы я предлагаю посмотреть сюжет, который подготовили мои коллеги. Академия государственного управления при президенте Республики Казахстан играет важную роль в развитии госслужбы. Свою историю она ведет с 2005 года, когда в бывшем здании парламента появилось учебное заведение, где чиновники могут повысить свою квалификацию. У нас за 9 лет наша магистратура окончила 536 магистрантов. Из, из них 500, 253 магистранта стали действующими судьями. Из года в год улучшаются наши взаимоотношения с Верховным судом Республики Казахстан. Академия тесно сотрудничает с вузами по всему миру, что дает возможность магистрантам и докторантам пройти стажировки в лучших школах, которые специализируются в областях права, государственного управления, политологии и международных отношений. Уникальную возможность пройти обучение в Национальной школе управления Франции получил и магистрант Сарсенгали Акжолов. Академия предоставила мне возможность пройти обучение во Франции. Это элитное государственное учебное заведение, специализирующееся в области высшего послевузовского образования и повышения квалификации, и одно из старейших учебных заведений для чиновников всей Европы. Повышать квалификацию здесь могут только действующие государственные служащие. За партой здесь можно увидеть акима, а возле доски смело мне редко стоит и сам министр. Среди профессорского преподавательского состава 10 судей Верховного суда. Из них 6 судей – это действующие судьи Верховного суда. 4 судьи – это судьи в отставке, которые имеют очень большой опыт работы, имеют научные степени. И, конечно, наши магистранты благодаря этому получают хорошие знания. Даже среди других преподавателей в основном работают работники, которые имеют практический опыт работы. Для обучения здесь созданы все условия. Так, к примеру, в хранилище знаний можно найти книги, которых нет даже в странах СНГ. Кстати, весь раздаточный материал здесь печатают сами, благодаря действующей типографии. Выпускники академии будут наделены умением решать задачи. Также здесь учат профессиональной этике и искусству коммуникабельности. Булатпек Серегбаевич, Академия занимается обучением госслужащих. Вот скажите, пожалуйста, на чем строится обучение и какие новые методики при этом применяются? Действительно, Академия Государственного управления при президенте Республики Казахстан это специализированное учебное заведение, где обучаются государственные служащие. У нас обучение ведется по нескольким программам. Это, прежде всего, программы послеволоскового образования, магистратура, докторантура, а также мы обучаем государственных служащих по краткосрочным э, программам. Это курсы повышения квалификации госслужащих, а также курсы переподготовки. Мы с 2012 -го года при поддержке проекта Европейского союза начали работу по модернизации в целом системы обучения государственных служащих. Э, изучили опыт многих стран проанализировали то, что было дел сделано нами непосредственно за годы независимости, и э, приняли концепцию в 2012 году по совершенствованию деятельности нашей Академии. И э, прежде всего э, мы обратили внимание на необходимость э, улучшения наших программ. То есть э, если раньше они были больше теоретизированным, как во всех высших учебных заведениях, то... С учетом международного опыта мы полностью пересмотрели программы. Они сейчас практикоориентированы и основаны на компетентностном подходе. Но я думаю, это самая главная инновация нашей деятельности. Кроме того, мы обратили внимание на то, что в современном, современных ведущих учебных заведениях, которые занимаются обучением прежде всего управленцев, больше упор делается на новые технологии обучения государственных служащих, не просто, как раньше, вот, э, семинары, там, лекции, а больше упор делается на тренинговые системы обучения, на э, интерактивные формы обучения. Вот, Пека Серегбаевич, в прошлом году был запущен новый инновационный проект, это онлайн-дистанционное обучение госслужащих корпуса да. А. О каких первых результатах вы уже можете говорить? Действительно, вот в прошлом году в соответствии с новой моделью государственной службы у нас в реестре госслужащих появилось уже новое как бы, направление. Это можно считать новые государственные служащие. Это государственные служащие корпуса А. За рубежом есть тоже аналог. Это аналог, он называется немножко по-другому. Senior Executive Service называется. В Соединенных Штатах Америки, в Голландии и в ряде других ведущих странах вот такая категория государственных служащих есть это высшее административное государственное служащие. Естественно, вот корпуса, в которые вошли в Казахстане ответственные секретари государственных органов, акимы районов, заведующие секретариатами Заведующие секторами администрации президента, также в категорию корпуса вошли председатели комитетов и ряд других высших административных должностей. Конечно, это особая категория госслужащих, и нужно было разработать совершенно новые подходы к их обучению. Но без всего... отрыва от производства. Да, да естественно, так, да? это будет без отрыва от производства, но в то же время, чтобы эти программы были более эффективными с точки зрения непосредственного использования новых знаний, которые бы они получали на этих курсах, непосредственно своей уже работе на новых должностях. А в чем особенное преимущество новых онлайн-дистанционных уроков? Ну, вот эти онлайн-курсы у нас состоят из трех блоков. Первый блок – это непосредственно сессия в Академии, это установочная сессия, они в течение дня Одного дня получают как бы, вводные данные о новой системе, знакомятся с своими преподавателями, знакомятся с программами, затем они обратно возвращаются на свои рабочие места и в течение трех дней проходят обучение по тем блокам, которые они выбирают. Ну, в прошлом году были такие блоки, как стратегическое управление, управление проектами. А также э, служба управления персоналом, то есть вот в этих направлениях они в течение трех недель получали знания в режиме онлайн. У нас специальный есть сайт, э, есть ресурсы, где они проводят, проходят обучение, сдают тесты в онлайн-режиме. По истечению трех недель они возвращаются в академию и в течение трех дней уже непосредственно свои знания они как бы опробируют непосредственно на практике для решения ситуационных задач, для решения проектных задач, для работы над проектами. И все, вот эта вся система обучения, переподготовки государственных служащих корпуса у нас завершается тренингом по личной эффективности руководителя. Это тоже новый тренинговый курс, который мы разработали и внедрили изучив опыт вот, ведущих стран, где система обучения госслужащих очень эффективно является. И okay. мы имеем обратную связь, обязательно мы проводили в конце каждого курса опрос государственных служащих на предмет их удовлетворенности этими курсами, и мы получили очень высокую оценку, порядка 95% обучающихся показали высокий уровень удовлетворенности этими курсами, то есть акимы районов, которые приезжали, ответственные секретари прошли обучение, также четыре руководителя аппаратами акимов областей, заведующие секторами администрации президента, заведующие отделами канцелярии премьер-министра, они очень хорошо оценили работу вот в рамках вот этого этих онлайн курсов переподготовки госслужащих. Наверняка преподаватели, которые преподают в академии, прошли обучение за рубежом. Так ли это на самом деле? Да, это на самом деле. Мы особое внимание уделили именно развитию потенциала наших преподавателей. Действительно, вообще процесс обучения, конечно, требует постоянного обновления знаний не только у обучающихся, но и тех, кто их обучает. Вот этот принцип ООН, это lifelong learning (LLL), он применим и должен быть применим, наверное, ко всем. Поэтому мы вот в академии за последние три года почти 60 наших преподавателей прошли обучение на краткосрочных курсах за рубежом. Здесь нам очень большую поддержку оказал проект Европейского Союза, о котором я упомянул. Также 15 преподавателей за эти годы прошли обучение в рамках программы «Болошах». Там есть специальная программа для преподавателей. До полутора-двух лет они могут проходить зарубежную стажировку. Вот наши 15 преподавателей воспользовались вот теми возможностями, которые дает программа Балашах. Здесь и проектное обучение, здесь и ситуационное решение задач, это кейс-стадии и много новых современных технологий, которыми сейчас вооружены наши преподаватели, и они эффективно на занятиях используют эти технологии. Перед тем, как внедрить онлайн-дистанционное обучение, вы, конечно же, изучали опыт развитых стран. И вот э, модель, каких стран, скажем, более была применима к нам и подходила к нашим условиям. И опыт каких стран мы переняли. Ну, нужно сказать, что э, мы никого не копировали. Это совершенно... Старались брать самое лучшее. Это самая как бы, уникальная и инновационная как бы, программа. И здесь, естественно, вы правы. Мы очень большое внимание уделили изучению опыта ведущих стран мира, где государственное управление является наиболее эффективным, и государственные служащие этих, в этих странах являются наиболее эффективными, наиболее умелыми руководителями. И хотел бы отметить, что для нас был примером Соединенные Штаты Америки. Мы наладили очень тесное сотрудничество, с Федеральным институтом повышения квалификации госслужащих, где обучается топ-менеджмент Государственной службы Соединенных Штатов Америки. Кроме того, для нас очень важен опыт Южной Кореи. Там тоже вопросом обучения, развития науки не только в сфере госслужбы, но и в целом в стране уделяется огромное внимание. И на наш взгляд, вот система Обучение госслужащих в, в Республике Корея является наиболее передовой. Мы сотрудничаем с Корейским институтом повышения квалификации КОТИ. Вот мы их опыт очень детально изучали, причем наши коллеги приглашали, мы выезжали, смотрели их опыт, непосредственно принимали участие на их курсах повышения квалификации, тем чтобы изнутри узнать вообще их технологии, которые они используют. Конечно, Европейский опыт тоже для нас был очень важен. Это и Франция. Там есть специальная школа, которая готовит управленцев. А также голландский опыт для нас тоже был очень полезен. И вот на основе тех знаний, информации, которую мы получили об вот этих иностранных системах обучения государственных служб, мы создали вот свой, свой проект. По свою, модель обучения. свою модель обучения переподготовки государственного служащих корпуса. По каким критериям вы отбираете для обучения государственных служащих? Ежегодно мы принимаем 150 человек на магистрские программы и 12 человек мы принимаем на докторские программы. По пяти специальностям мы принимаем это государственное местное управление, юриспруденция, международные отношения, менеджмент и политология. Также в докторантуре мы работаем по четырем направлениям. Это государственное местное управление, это международные отношения, это экономика и социальная работа. Естественно, для нас очень важно, чтобы это были опытные государственные служащие. Какой Мне, должен стажу, быть стаж работы? Два, не менее двух лет стажа работы должно быть на... В наши институты и в НЧГП более длительный опыт должен быть, потому что в Национальную школу государственной политики мы принимаем уже людей, которые имеют определенную позицию на государственной службе. Службе не менее начальника управления он должен быть. А, естественно, должен быть опыт управленческой работы. Кроме этого, у нас есть требования, естественно, по знанию иностранных языков, потому что в компонентах обучения... Наших программ есть зарубежное обучение. Например, Стажировку. стажировка Зарубежные. и обучение. Вот, например, в НШГП у нас три с половиной месяца наши слушатели национальной школы госполитики проходят обучение в Сэмфордской школе Университета Дюк в Соединенных Штатах. Естественно, без знания английского языка там невозможно обучаться. По другим специальностям также есть стажировки, повышение квалификации за рубежом. Естественно, человек, который владеет английским языком, для него обучение будет более эффективным. Поэтому у нас есть очень серьезные требования к знанию английского языка. Ну, я хотел бы упомянуть о том, что в последнее время мы в процессе приема используем систему талант-менеджмента, то есть отбора наиболее одаренных и способных молодых госслужащих для того, чтобы, обучившись в академии, они усилили свои компетенции, знания. А сколько сейчас человек обучается в Академии государственного управления? Ну, э, на сегодня более 380 слушателей обучается на, значит, по программам магистратуры и около 30 человек обучается по докторским программам. Ну и естественно, конечно, это вот после высшего образования. Кроме этого у нас есть большой как бы блок нашей работы – это курсы повышения квалификации, переподготовки, где ежегодно проходит обучение более трех с половиной тысяч государственных служащих. У нас есть трехдневные и до трех недель курсы повышения квалификации. Я хотел бы сказать о том, что наряду с госслужащими непосредственно государственных органов мы готовим также будущих судей. У нас в структуре нашей академии Несколько институтов есть, я уже говорил о Национальной школе госполитики, институт управления мы, где обучаем госслужащих среднего управленческого звена, есть институт правосудия, где мы готовим вот будущих судей, и есть у нас институт э, дипломатии, где мы обучаем будущих дипломатов. Скажите, пожалуйста, чему уделяется особое внимание при подготовке и повышении квалификации государственных служащих? Мы видим тренды вот в работе ведущих зарубежных центров. Вот если раньше обучение было знание ориентировано, то есть людям давали знания, то сейчас считается, что наиболее эффективное обучение это развитие компетенции человека. Ну, в нашем случае это государственный случай. Поэтому мы сейчас говорим о развитии в процессе обучения компетенции наших государственных служащих. Наши ученые вот последние годы разработали специальные психометрические тесты в рамках научно-исследовательской работы, и мы сейчас очень эффективно используем эти психометрические тесты для выявления компетенции человека. По восьми параметрам мы работаем. Мы видим, значит. Какие компетенции у государственного служащего развиты, у ко какие менее развиты. Мы составили профиль компетенции среднего государственного служащего. Мы видим, где у нас есть проблемы. Вот есть проблемы в сотрудничестве. То есть очень много, многие государственные служащие не могут взаимодействовать с населением. Это очень серьезная проблема. Есть проблемы, связанные с командообразованием. Какими качествами должен обладать вот человек, служащий, который работает непосредственно вот с представителем народа? Ну, важно, конечно, для, для наших государственных служащих, особенно для управленцев, это правильно, эффективно взаимодействовать с населением. Это один из непреложных фактов, чтобы он мог не только, скажем, своевременно и оперативно реагировать на потребности людей но в то же время организовывать работу государственного органа таким образом, чтобы этот государственный орган оказывал качественные государственные услуги. Поэтому в этом направлении у нас специальные есть тренинги, есть специальные предметы, которые развивают, вот о чем мы говорили, это вот качество сотрудничества, качество, вот связанное с работой с другими людьми. Это развитие личностных компетенций. Есть специальные тренинги, и вот в процессе обучения как раз-таки мы вот эти технологии используем. А на ваш взгляд, каким должен быть руководитель новой формации? Какими знаниями он должен обладать? Современный руководитель, или мы говорим управление с новой формации, конечно, прежде всего, он должен быть патриотом своей страны, своего народа. Это самая базовая основа. И на этой основе, конечно, можно построить... Как бы, и другие качества воспитать, развить можно другие качества. Он должен владеть современными технологиями управленческими технологиями. Естественно, управленец должен быть очень харизматичным. Он должен уметь на любом месте, на любую тему уметь разговаривать со своими подчиненными или же при встрече с населением он должен правильно объяснять политику. То есть он должен хорошо знать политику нашего государства. Он должен хорошо знать программные документы, законы нашей страны и э, мне кажется вот э, управленческие качества, умение организовывать людей, умение правильно принимать управленческие решения это тоже искусство, это тоже технологии им тоже обучаются. это наверное очень важно для управленца новой формации. Болотбек Серегбаевич, спасибо за то, что вы нашли время и пришли к нам в студию. Благодарю за интересную беседу. Вам тоже спасибо за интересные вопросы. Ну а телезрителям я напомню, что сегодня у нас в гостях был Болотбек Абдрасилов, ректор Академии государственного управления при президенте Республики Казахстан. Нашу программу также можно посмотреть на сайте bmtv.kz. Спасибо за внимание. Смотрите нас по будням в это же время.